пятой роте налево при жестоком налете. Фронт горел не стихая, как на теле рубец. Я убит и не знаю, наш ли ржет наконец. Наши очи померкли, пламень сердца погас. На земле, на проверке, выкликают не нас. Мы различия не знали, братья в этой войне. Те, что живы, что пали, были мы наравне. И никто перед нами из живых не в долгу. Кто из рук наших знамя подхватил на бегу. И у мертвых, безгласных, есть отрада одна. Мы за Родину пали, но она спасена. Давайте вспомним поименно всех не вернувшихся с войны. Кто был частицей батальона, а стал частицей тишины. Дрался, кто в душах наших навсегда героями войны остался. Равняйсь, бойцы бессмертного полка! Сегодня по главной улице Заречного идут участники всероссийской акции «Бессмертный полк». Во главе колонны волонтеры Победы, сотрудники специального управления МЧС России, участники Пензенского регионального отделения общественной организации ветеранов Афганистана и локальных войн, участники общественно-общероссийского гражданско-патриотического движения «Бессмертный полк России», жители города. Акция «Бессмертный полк» ежегодно объединяет миллионы людей, сотни городов и сел по всему миру. Более 50 государств и территорий принимают участие в акции «Бессмертный полк». На праздничной площади нашего города в одном строю сегодня наши деды и прадеды. Те, кто защищал Родину, кто ковал великую победу. «Бессмертный полк» — полк доблести и славы. И память всем, кто не пришел с войны. Путь прошли жестокий и кровавый. Их подвиг забывать мы не должны. Сегодня в ряды бессмертного полка вступили солдаты, защитники нашей Родины, бойцы Победы. Рядовой Адоняев Александр Николаевич. Лейтенант Адоняев Алексей Николаевич. Сержант Адоняев Иван Николаевич. Рядовой Богданов Владимир Сергеевич. Богданова Татьяна Максимовна. Ефрейтор Богданов Федор Никифорович. Рядовой боксер Борис Исаакович. Буслаев Василий Михайлович. Красноармеец Буслаев Василий Федорович. Буслаев Сергей Федорович. Младший лейтенант Брыченков Василий Егорович. Рядовой Вакаев Василий Никитович. Младший сержант Гонякин Александр Иванович. Красноармеец Гонякин Дмитрий Иванович. Рядовой Регалин Иван Иванович. Сержант Ерин Иван Васильевич. Рядовой Калябин Петр Трофимович. Старшина Капустин Яков Семенович. Сержант Козлов Григорий Виктор Никитович. Ефрейтор Попов Василий Иванович. Красноармеец Королев Василий Тимофеевич. Старшина Кошкин Николай Филиппович. Старший лейтенант Логов Алексей Федорович. Старшина Матвеев Сергей Федорович. Максимов Дмитрий. Рядовой Милешин Иван Федорович. Красноармеец Мурысин Федор Константинович. Рядовой Мясоедов Степан Григорьевич. Наумкин Иван Дмитриевич.
Сержант Николаев Анатолий Петрович. Рядовой Николаев Николай Матвеевич. Павлов Александр Иванович. Панкратов Петр Васильевич. Рядовой Перетрухин Александр Николаевич. Рядовой Перетрухин Николай Семенович. Печенов Иван Васильевич. Плескачев Павел Федорович. Плотников Василий Иванович. Рядовой Плотников Петр Иванович. Капитан Рябов Александр Андреевич. Лейтенант медицинской службы Рябова Мария Федоровна. Рядовой Самоделко Василий Павлович. Рядовой Сапожников Павел Яковлевич. Старший сержант Синицын Борис Васильевич. Красноармеец Смагин Данил Кузьмич. Рядовой Старцев Петр Иванович. Рядовой Ступин Михаил Архипович. Старший лейтенант Сузюмов Федор Митрофанович. Тришев Николай Лукьянович. Тюренко Евтихий Тарасович. Рядовой Храмов Виктор Семенович. Лейтенант Чистяков Николай Матвеевич. Капитан Червяков Петр Иванович. Красноармеец Ячменев Иван Васильевич. Небеса на время марша, на старых фотографиях в руках спасители, святые предки наши, идут в рядах бессмертного полка, мечтавшие для нас о жизни лучшей, чтоб мир установили на века, с потомками бессмертные их души идут в рядах бессмертного полка. Для продолжения своей жизни вечной они опять уйдут за облака, спокойные за нас, расправив плечи участники бессмертного полка. Бессмертный полк, полк доблести и славы, и память всем, кто не пришел с войны, кто путь прошли жестокий и кровавый, их подвиг забывать мы не должны. Они, как прежде, снова встали в строй с живыми рядом, стройными рядами. И на параде каждый здесь герой, а подвиги все значились с годами. На обновленных фото ясный взгляд, и все еще такие молодые. Их миллионы в том строю солдат, и все они сегодня как живые. Пусть так заведено годами, и дальше так тому и быть. Минувших лет святую память мы будем бережно хранить. А в памяти былое оживает, и эхом откликается война. А над страной уже 74-я звенит победная весна. И в этот день торжественно и свято у трепетного вечного огня мы вспоминаем каждого солдата, что пал собой отчизну заслоня. Солдаты не уходят в никуда, они сердца навеки вместе с нами. И вот они опять через года идут с родными стройными рядами. Бессмертный полк, бесстрашные сердца, и это сыновья, отцы и деды. И нет потоку этому конца по всей стране. Священный день победы. С портретов воины глядят, в садах сирень цветет, и на победный свой парад бессмертный полк идет. По деревням и городам идут за строем строй ефрейтор, маршал, лейтенант, майор и рядовой. Мечтали каждый о своем на страшной той войне, прийти к семье, в любимый дом с победой по весне. Не все вернулись в край родной, мужья, отцы, сыны. Всех тех, что отняты войной, сегодня помним мы. С портретов воины глядят, их взгляд суров и светел. Огромна доблесть тех солдат, и подвиг их бессмертен. От края в край большой страны, бессмертие обретая, в солдатский строй встают сыны,
в победный полдень мая. И в этот день, и в этот час в стране непобежденной вдруг стало сразу больше нас на 20 миллионов. Живым героев чтить, не забывать, их имена хранить в бессмертных списках, об их отваге всем напоминать и класть цветы к подножьям обелисков. Живи, солдат, пока живой ты в памяти людской и в марше. Салют тебе, наш рядовой, салют тебе, солдат и марша. Бессменно на посту, им жить в названиях улиц и в былинах, их подвигов святую красоту отобразят художники в картинах.